Только бы не стреляли, молится мать на ночь. Только бы не стреляли, звучит молитва и днем. Только бы не стреляли, звучит в молчаливом трамвае. Это звучит во всем. Только бы не стреляли, вторит матери мальчик, обученный, тоже с молитвой этой живет. Только бы не стреляли. Девочка дует на пальчик, поранила, но не страшно, это же заживет. Только бы не стреляли. Только бы не стреляли, шепчет старик одноногий. Ему 95, глаза-то его сухие, сердце о многом плачет, лишь жизнь его знает о чем. Плачет опять. Вдруг он услышал голос. Это вот-вот пройдет. Просить о другом станете, хорошим, и оно придет. Молчит старик, чтоб не сглазить, и молится, чтоб дожить. А хорошим теперь уже мудр он и знает, о чем просить.